военно-морских сил, Я от себя от лица личного состава спасибо вам огромное Вся в, в, виде... в, виде... в, виде... в, виде... в том пока вот как бы так ну в парке смысла не будет, мы уже в парке были вести, куда это если есть желание, мы можем показать условия, где проживает личный состав Сейчас, сейчас мы подойдем до этих ребят, вернемся назад, я хочу просто посмотреть. Там... Эти ребята, вот они, идите сюда. Его слов. Это те, Вот командир нам сказал спасибо, спасибо, наверное, вам. Потому что на сегодняшний день вы наши защитники неравнодушные люди. Мы разговариваем на разных языках, на украинском, на болгарском, на русском. Но у нас объединяет одно – патриотизм, любовь к своей стране, Украине. Мы хотим, чтобы она была единая, сильная, красивая европейская страна. А сегодня вы на передовой защиты нашей страны. И мы чем можем, тем будем вам помогать. И вы должны знать, что у вас есть тыл в нашем лице, за нами стоят люди, Сейчас это наш фонд, помощь вам. А если надо, мы вместе с вами возьмем оружие и будем защищать нашу Украину, нашу Украину. Спасибо вам, ребята. Ну, я скажу два слова. Какие сказать хлопцы, ребята, кто? какие вы хлопцы, вы мужики, воины. Спасибо, что вы есть. И мы стараемся помогать, как Алексей мы помогали и потом туда на передний край, в первое время туда собирали здесь, на пустушку, в, пусту, в, рыбьи, в, пусту, в пусту. Хочу сказать, что очень трудный год был. И будет еще тяжелее, наверное, полгода, год. Но мы должны вместе выдержать это. Потому что по-другому мы не состоимся. И я хочу, чтобы вы знали, что когда раньше говорили, народ я не Сейчас оно восстанавливается по-настоящему. Что вот мы за вас переживаем, держим кулаки. Днем и ночью готовы. То, что мы сможем, мы поможем. как Алексей сегодня сказал, если надо, мы вместе придем и с вами будем У нас есть больше, много людей колеблется, не знают. Но у нас прекрасная страна. И, наверное, нам надо группироваться еще больше, друг друга поддерживать и стремиться к тому, чтобы наши дети, наши внуки были состоящими. Я вам желаю здоровья, крепкого здоровья, и чтобы мы все были в мире, и чтобы все были в Наши дети, наши родные. Спасибо мы пойдем туда, потом я хочу посмотреть.